السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, когда мы читаем или слышим события из жизни сподвижников Хазрата Обетованного Мессии мир ему, то мы видим их добрую природу и их сильное желание узнать истину, и их готовность и сильное желание пожертвовать ради этого своей жизнью и имуществом, и проявление их сильной любви к Хазрату Обетованному Мессии мир ему согласно уровню своего интереса и своего понимания. То есть, это были те ахарин, другие, которые ради встречи с первыми мусульманами выполняли свои обязанности, и каждый по-своему старался прилагать свои усилия. Каждый из них делал это по-своему, и те, кто видел их и имел с ними близкие отношения, глядя на этих сподвижников, извлекли урок из каждого их действия и нравственных качеств. Или они сделали выводы из некоторых их действий. Сам Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, был одним из сподвижников Хазрата Обетованного Мессии мир ему. И почти со всеми сподвижниками, или по крайней мере с теми, о которых он рассказывает, он был лично знаком. Когда он рассказывает события из жизни сподвижников Обетованного Мессии мир ему, он вместе с этим делает выводы из этих событий и дает нам назидание. И это оставляет особый след на сердцах. Иногда мы видим один аспект какого-то события, но когда мы глубоко поразмышляем, то нам становятся видны различные его аспекты. Таким образом, одно и то же событие позволяет извлечь разные уроки. Например, Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал события из жизни Молви Бурхануддина Сахиба из Джехлума, так, как он это видел. И рассказал о том, как он принес обет верности Хазрату Обетованному Мессии мир ему, и рассказал об интересном событии. Первой встречи Молви Бурхануддина с Хазратом Обетованным Мессией мир ему. Молви Бурхануддин рассказал: когда я приехал в Кадиян, я узнал,
что Хазрат обетованный Мессия мир ему в Гурдаспуре. Поэтому я поехал в Гурдаспур. И с одной стороны дома, в котором остановился Хазрат обетованный Мессия мир ему, был сад. И покойный Хамид Али сидел у двери той комнаты, где находился Хазрат обетованный Мессия мир ему, и он не разрешал мне входить в нее. Но я тайком подошел к двери, очень тихо открыл дверь и увидел, что Хазрат обетованный Мессия мир ему очень быстро ходит по комнате, делая большие шаги. Хазур поясняет, я уже неоднократно рассказывал об этом событии. Хазрат Маулви Сахиб рассказывает дальше. Я сразу отошел от двери и понял, что этот человек правдив. И тот, кто быстро ходит по комнате, непременно дойдет далеко. И конечный пункт его путешествия находится далеко, поэтому он так быстро ходит. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывает. Маулви Сахиб был ваххабитом, и было удивительно, что у него были такого рода мысли. Потому что ваххабиты очень радикальны и любят насилие. И теперь посмотрите, как Всевышний Аллах решил, чтобы Маулви Сахиб узнал истину. У него не возникло никакой мысли о том, чтобы найти подтверждение истинности Хазрата обетованного Мессии мир ему в Коране или в хадисах. В то время как ваххабиты очень твердо убеждены в том, что после святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, двери внушений и откровений закрыты. И также у них существуют такие представления, Боже упаси, что у пророков и святых людей нет превосходства над нами, и пророки и вали, святые люди, подобны всем другим людям. Хазур говорит, возможно, что некоторые из вас не знают, что в ответ на эти их ложные представления Хазрат обетованный Мессия мир ему в одном месте изрекает следующее. Личность пророков, мир им, бывает подобной дождю, и они обладают в высочайшей степени сущностью, излучающей свет. И они вобрали в себя многие хорошие качества и достоинства. В них содержится много благословений для людей, и считать их подобных себе является большой несправедливостью. Хазур говорит, как это делают ваххабиты, имеющие представление, что пророки подобны нам, обычным людям. Любовь к святым людям и пророкам укрепляет силу веры. Как бы то ни было, добрая природа Маулви Бурхануддин Сахиба, увидевшего, что Хазрат обетованный Мессия мир ему ходит быстро, увидела в этом для себя знак его истинности. Это было следствием особого взгляда Всевышнего Аллаха на Хазрата Маулви Сахиба. В ином случае есть много таких людей, которые, услышав много доказательств и увидев много знамений, все равно не верят. Неправильно также говорить, что все ваххабиты являются жестокосердечными. В Африке есть тысячи бывших ваххабитов, которые признали истинность Хазрата обетованного Мессии мир ему и принесли ему обет верности. И они также поняли необходимость постоянных откровений и внушений. И они также поняли, что святые люди и пророки бывают подобны дождю, с приходом которых земля становится зеленой и цветущей. То есть для духовного процветания крайне необходимым является непрерывность ниспослания откровений. А затем Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывает еще одно событие, свидетельствующее об искренности и жертвенности Хазрата Сета Абдурахана из Мадраса. Он стал мусульманином Ахмади еще во времена Хазрата обетованного Мессии мир ему. Он обладал большой искренностью и много проповедовал. Об одном случае, связанном с ним, Хазрат обетованный Мессия мир ему рассказывал с большой болью. Хазрат обетованный реформатор рассказывает, когда я вспоминаю это событие, то у меня возникает желание вознести мольбу. Вначале его финансовое положение было очень хорошим, и в это время он совершал большие пожертвования ради религии. И он ежемесячно совершал пожертвования на сумму от 300 до 400 рупий. Но затем получилось так, что он принял неправильное решение, и по этой причине его торговый бизнес рухнул.
Хазрату обетованному Мессии мир ему относительно него было следующее откровение. Всемогущим является тот правитель, который исправляет разрушенное дело и который разрушает существующее дело. И секрет этого не дано понять никому. Когда было это откровение, то его мысли больше склонялись к первой части этого стихотворения. Всемогущим является тот правитель, который исправляет разрушенное дело. И отсюда стало ясно, что дела Сет-Сахиба исправятся. И мысли Хазрата обетованного Мессии мир ему не склонялись ко второй части стихотворения, которая разрушает существующее дело. И секрет этого не дано понять никому. И общий вывод из этого можно сделать следующий. Сначала его дела пойдут нормально, и затем они придут в упадок. Более того, это было принято как обычное правило. После того, как дела Сет-Сахиба ухудшились, в течение 2-3 лет они исправились. После того, как было это откровение, его бизнес еще раз получил развитие, и его финансовое состояние улучшилось. Но затем оно еще раз ухудшилось, и его состояние дошло даже до того, что иногда у него не было ничего есть и пить. Однажды Хазрат обетованный Мессия мир ему вспоминал его удивительным образом и с любовью, сказав: «О, как увеличился в искренности Сет Абдурахман Хаджи Аллараха!» Он сказал это, когда он прислал ему 500 рупий. Кто-то из его друзей, увидев его трудное положение, дал ему 2-3 тысячи рупий, чтобы он начал какой-то бизнес или открыл магазин посуды. Из этой суммы 500 рупий он отправил Хазрату обетованному Мессии мир ему и написал: «Я уже давно не мог присылать вам свои пожертвования, и теперь моя совесть не позволила мне, когда Всевышний Бог послал мне эти деньги, чтобы я не пожертвовал часть из этих денег на религию». Одним словом, ради служения религии его искренность намного возросла. А затем Хазрат обетованный реформатор рассказывает о нем еще подробнее, о том, с какой болью он совершал финансовые пожертвования и какое беспокойство он испытывал, когда он не мог этого делать. И с какой болью он рассказывал об этом другим. Когда его финансовое состояние ухудшилось, как уже упомянуто об этом выше, иногда ему нечего было есть и пить, и один из его друзей помог ему. Обетованный реформатор рассказывает: в один из этих дней пришел денежный перевод от одного мусульманина не Ахмади на имя Хазрата обетованного Мессии мир ему, и он также написал: «Сет Абдурахман является моим большим другом. Я имею о нем очень хорошее мнение, и я считаю его святым человеком. И я очень предан ему. В один из дней я нашел его очень грустным. Я спросил у него причину этого, и он мне ответил: когда у меня были деньги, я отправлял их Хазрату обетованному Мессии мир ему ради религии, но теперь я не могу их отправлять». И эти его слова оказали на меня очень сильное действие. И я принял для себя решение, и я обещаю перед Богом, что я ежемесячно буду отправлять вам по 200-300 рупий. И таким образом этот мусульманин не Ахмади стал присылать деньги Хазрату обетованному Мессии мир ему. А затем Хазрат обетованный реформатор рассказывает: однажды поступил денежный перевод от Сет-Сахиба, и Хазрат обетованный Мессия мир ему, увидев его, сказал: этот денежный перевод поступил от Сет-Сахиба, хотя его финансовое состояние является очень критическим. Как он смог отправить эту сумму? Позже от Сет-Сахиба пришло письмо, в котором было написано: у меня были небольшие долги, и чтобы вернуть их, я взял деньги у своего друга. Затем у меня появилась мысль отправить часть этих денег вам. И таким образом я вернул какую-то часть долгов и небольшую сумму отправляя вам. Вот таким были его искренность, преданность и чувство жертвенности. А затем Хазрат обетованный реформатор в одном месте, описав время Хазрата обетованного Мессии мир ему и рассказывая о том, какое противодействие оказывалось ему большинством мусульман, когда он объявил о своем притязании на то, что он является обетованным Мессией Махди мир ему, пророком и посланником Аллаха, и о том, что этот статус он получил благодаря самозабвенному служению святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, а не благодаря какой-то своей способности. А затем, из-за того, что он бросил вызов представителям всех религий,
Христиане и индуисты тоже стали его противниками. И они приложили большие усилия, чтобы унизить Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Они выдвигали против него ложные обвинения, из-за которых против него возбуждались судебные дела, и иногда ему даже приходилось ежедневно по несколько часов стоять в суде, за исключением выходных дней. И в один из дней судья из-за враждебности ему даже не позволил попить воды. Хазрат Обетованный Реформатор рассказывает: «Хотя сегодня мы забыли об этом, но для искренних людей того времени это было очень большим испытанием. Потому что, с одной стороны, они слышали обещание Всевышнего Бога о том, что правители будут искать благословения от твоих одежд, и не уверовавшие в тебя останутся униженными людьми. Но, с другой стороны, они видели, что обычный судья, получающий жалование в 400-500 рупий, заставляет Хазрата Обетованного Мессии мир ему стоять по несколько часов и не позволяет ему даже попить воды. Иногда доходило до того, что у него сильно уставали ноги и кружилась голова. Люди со слабой верой, вероятно, удивлялись, неужели это тот человек, относительно которого есть такие обещания Всевышнего Аллаха. Одним словом, это было время больших испытаний. Для одних в таком аспекте, каким бессилием это является, а для других в том аспекте, что их вера требовала от них, чтобы они покончили с такими противниками. Хазрат Обетованный Реформатор рассказывает: «Я помню тот день, когда судья должен был вынести решение по одному делу. В наше общение был человек, которого называли профессор. До того, как он стал мусульманином Ахмади, он играл в карты на деньги и был карточным игроком высокого уровня. Он был очень умным человеком и ежемесячно зарабатывал игрой в карты от 400 до 500 рупий в месяц, но когда он стал мусульманином Ахмади, он бросил это дело». Хазур комментирует: «То, что он бросил привычку играть в карты и избавился от нее после того, как стал мусульманином Ахмади, тоже является уроком для мусульман Ахмади». Обетованный Реформатор продолжает: «Он открыл небольшой магазин. Он очень сильно любил Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и он провел время своей бедности с большой искренностью. Я приведу один пример его искренности. Когда он уехал в Лахор и открыл там небольшой магазин, и он проповедовал своим покупателям, и если какой-то покупатель начинал говорить плохие слова в адрес Обетованного Мессии мир ему, он ссорился с ним. В один из дней Хваджа Камалуддин Сахиб пожаловался на него Хазрату Обетованному Мессии мир ему и рассказал, что он ссорится с людьми. Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал профессору Сахибу: «Нам приказано, чтобы мы проявляли мягкость, и это является учением Всевышнего Бога». Когда Хазрат Обетованный Мессия мир ему говорил ему это, лицо профессора Сахиба стало красным. И из уважения к нему он не прерывал его, но после того, как он все выслушал, он сказал: «Я не могу согласиться с этим назиданием». И затем сказал: «Если кто-то обращается к вашему духовному наставнику даже с одним неприятным словом, то вы готовы вызвать его на мубахалу, молитвенное состязание, и писать в ответ на это книги, в то время как нам вы говорите, что если кто-то ругает бранными словами нашего духовного наставника, вы говорите, чтобы мы молчали». Судя по всему, это казалось неуважением Хазрату Обетованному Мессии мир ему, но из этого становится ясно, насколько сильным было его чувство любви к нему. Однако речь шла о том дне, когда судья должен был вынести решение. Все были твердо убеждены, что судья вынесет обвинительное решение, и, скорее всего, он назначит наказание в виде тюремного заключения. А с другой стороны, в сердцах искренних мусульман Ахмади даже на мгновение не могла появиться мысль о том, что Хазрат Обетованный Мессия мир ему будет арестован. И в этот день суд принял большие меры предосторожности, и охранников было больше, чем в обычные дни. Когда Хазрат Обетованный Мессия мир ему вошел в зал суда, друзья не позволили профессору Сахибу войти в зал суда, потому что он имел очень горячий характер. Он спрятал большой камень под деревом, и когда его задержали у здания суда, он закричал как безумный:
сильно заплакал и внезапно побежал к этому дереву и, схватив оттуда камень, быстро побежал в сторону суда. Если бы его не задержали члены нашей общины, то он разбил бы судье голову. Он уже решил для себя, что судья обязательно вынесет обвинительный приговор Хазрату Обетованному Мессии мир ему. И, находясь под влиянием этой мысли, он был готов разбить ему голову. Так что в таких ситуациях люди иногда проявляют такую реакцию, и иногда люди, имеющие слабую веру, становятся отступниками, как об этом было сказано выше. А искренние люди в такой ситуации увеличиваются в вере. Но те люди, которые очень эмоциональны и не могут контролировать свои чувства, подобно профессору Сахибу, который был очень эмоциональным и имел очень горячий характер, у них появляется мысль отомстить, но в этом случае мы всегда должны помнить учение и воспитание Хазрата Обетованного Мессии мир ему, который является для нас примером и является для нас программой действий, заключающейся в том, чтобы мы всегда проявляли терпение и терпимость. В наше время тоже происходит много таких случаев. И в конце концов, если Аллаху будет угодно, то случится то, о чем сообщил нам Всевышний Аллах. И если Аллаху будет угодно, примеры этого увидят те, кто проявляет терпение и молится. Относительно некоторых дней, у некоторых людей бывают такие мысли, что такой-то день нехороший, и в такой день нельзя путешествовать. А в такой-то день можно путешествовать, и некоторые люди задают мне вопросы об этом. И иногда люди ссылаются на Хазрата Обетованного Мессии мир ему или на Хазрата Маджан. Она запрещала мне путешествовать в среду или в какой-то другой день, и она основывалась на каком-то своем сне или опасении. Хазрат Обетованный Реформатор говорит, на самом деле никакой день не имеет какой-то особой важности в связи с путешествием. Хазрат Обетованный Реформатор также рассказывает, кто-то мне сказал, что я, ссылаясь на Обетованного Мессии мир ему, сказал, что он называл какой-то день несчастным. Кто-то сказал мне, что вы сами сказали на одном мероприятии, что, вероятно, Хазрат Обетованный Мессия мир ему получил какое-то откровение о дне вторник, или у него была какая-то другая причина, по которой ему был ненавистен этот день. Я ответил ему, что я только дал разъяснение одного повествования, а не говорил, что вторник является несчастным днем. Потому что одно повествование ссылается на Обетованного Мессию мир ему, поэтому я сказал, если мы посчитаем это повествование верным, то, вероятно, он испытывал страх перед этим днем, потому что он должен был умереть в этот день. Но некоторые люди эту определенную вещь, которая была связана только с его личностью, расширили и взяли более широкое понимание этого и сделали его законом. И они начали верить в то, что вторник является несчастным днем, в то время как называть несчастьем то, что от Бога является большим безумием. А что касается того повествования, которое связывается с Хазратом Обетованным Мессией мир ему, то если оно правильное, то это несчастье означало только то, что он и должен был умереть во вторник. Тогда как если Всевышний Бог сделал все дни благословенными, и Он проявляет свои качества и качества, если нам представляется какое-то повествование, противоречащее этому, то мы скажем, что передатчик этого повествования ошибся. Мы никоим образом не можем принять такое повествование. Или мы скажем, что у каждого человека из-за того, что он является человеком, иногда возникает сомнение относительно чего-то. И возможно, что такого рода сомнение возникло у Хазрата Обетованного Мессии мир ему по причине страха перед каким-то делом, которое было сделано во вторник. Но мы не можем говорить, что этот день является несчастным. В связи с этим повествованием мы скажем, что передатчик этого повествования солгал, либо, возможно, по причине того, что Хазрат Обетованный Мессия мир ему, находясь под влиянием человеческих чувств, мог сказать это, но касалось это только лично его. Тогда как Всевышний Аллах изрекает в Священном Коране, что все дни являются благословенными. Но мусульмане, к несчастью, начали объявлять дни,
один за другим несчастными. И в результате этого случилось то, что они полностью оказались в несчастье и потерпевшими поражение. Некоторые люди иногда очень сильно приумножаются в смирении, больше, чем следует, а некоторые люди бывают очень радикальны в своих вероубеждениях. И в этой связи есть одно очень интересное событие. Два человека, имеющие такие характеры, собрались в таком месте. И рассказывая об этом, Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, изрекает: при жизни Хазрата Обетованного Мессии мир ему жил один человек по имени Хафиз Мухаммад из Пешавара. Он был хафизом священного Корана и был очень горячим и эмоциональным мусульманином Ахмади. Мне кажется, раньше он принадлежал к общине Ахли Хадис, потому он был очень радикален в своих убеждениях. Однажды он приехал на джалсу в Кадиян, и когда они возвращались, по дороге они беседовали на тему «Страх пред Всевышним Богом». Кто-то из них сказал: «Достоинство Всевышнего Аллаха очень велико, а мы являемся низкими людьми. Мы не знаем, принимает ли Он наши молитвы, принимает ли Он наши посты, принимает ли Он наш закат и наш хадж». Услышав это, другой человек сказал: «Достоинство Всевышнего Аллаха настолько велико, что иногда я думаю, являюсь ли я верующим или нет». Хафиз Мухаммад Сахиб из Пешавара, который сидел там в углу, услышав этого человека, сказал: «Что ты думаешь о себе? Считаешь ли ты себя верующим или нет?» Он ответил: «Я не могу с полной убежденностью сказать, являюсь я верующим или нет». Хафиз Сахиб сказал: «Если это так, то с сегодняшнего дня я не буду совершать за тобой молитву». Другие люди сказали: «Хафиз Сахиб, он говорит правильно, поскольку обладание истинной верой не каждому доступно». Хафиз Сахиб сказал: «Если это так, то я не буду совершать молитву ни за кем из вас. Если вы даже не считаете себя верующими, то как я могу совершать за вами молитву?» Говоря коротко, все друзья приехали в Пешавар, и Хафиз Сахиб перестал совершать с ними коллективную молитву. Когда они спросили у него причину этого, он ответил: «Вы даже не считаете себя верующими, как я могу совершать за вами молитву, намаз?» В конце концов, когда ссора разрослась, об этом событии сообщили Хазрату Обетованному Мессии мир ему. Он сказал: «Хафиз Сахиб сказал правильно, но он ошибся в том, что перестал молиться с ними, потому что они не совершили никакого неверия. Обязанностью друзей нашей общины является то, чтобы они имели хорошее мнение. А что касается вопроса приложения усилий, то это является обязанностью каждого, чтобы он всегда прилагал усилия и увеличивался в благих делах. Но вообще человек не должен говорить, что он не является верующим. Это неправильный путь».
कहने लगे अच्छा फिर मैं तुम सबके पीछे नमाज बंदा इससे मेरी जब तुम अपने आप को मोमिन ही नहीं समझते तो तुम्हारे पीछे नमाज किस तरह हो सकती है गरज दोस्त पेशावर पहुंचे और हाफिज साहब ने जमात के साथ नमाज पढ़नी छोड़ दी जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि तुम तो अपने आप को मोमिन ही नहीं समझते मैं तुम्हारे पीछे नमाज किस तरह पढ़ूं आखिर जब फसाद ज्यादा बढ़ गया Теперь, что касается одежды, в эти летние дни в Европе повсюду видна нагота, тогда как Всевышний Аллах называет одеяние украшением. Но, как я уже сказал, в наше время люди приняли наготу за моду. И дело дошло даже до того, что несколько дней назад распространилась новость о том, что группа мусульманских девушек каталась на велосипедах, и когда им стало жарко, они сняли с себя свои одежды. То есть наступило такое время, когда оставлять обнаженными некоторые части тела мусульманами не считается безнравственным и позорным. Было такое время, когда, по крайней мере, большая группа людей, особенно среди мусульман, считали это безнравственным и противоестественным. Во времена Хазрата Обетованного Реформатора, по сравнению с сегодняшним днем, возможно, наготы было на 70-80% меньше, чем сегодня. Хазрат Обетованный Реформатор написал о мнении одного художника-портретиста. Он был англичанином и очень известным художником. И он написал статью, в которой он обратился к женщинам. В этой связи Хазрат Обетованный Реформатор изрекает: в наше время у европейских женщин появилась традиция, что они все больше и больше обнажают свое тело. В этой связи один художник, обращаясь к женщинам, написал: «Я настолько привык видеть обнаженные мужские и женские тела, что мало можно встретить людей, у которых есть такая возможность. Поэтому я, будучи профессионалом в своем деле, даю вам совет. Обнаженное тело не создает красоты. Более того, иногда такая обнаженная женщина в глазах мужчины представляется отвратительной. Поэтому, если женщины оставляют некоторые части своего тела обнаженными, чтобы люди похвалили их красоту, то иногда вместо похвалы это вызывает отвращение». Хазрат Обетованный Реформатор продолжает: это мнение одного профессионала в своем деле, который является гражданином Европы. И это мнение является очень весомым и очень разумным. Некоторые мужчины тоже принимают некоторый удивительный облик. И они одевают такие одежды, из-за которых теряется их достоинство и проявляется безобразие. Но в наше время, если собрались 4 человека, и якобы во имя свободы они что-то демонстрируют, то их абсурдным проявлением придается большое значение, из-за чего в общество в целом становится добычей безнравственности и упадка. Ту правду, которую сказал один художник 70-80 лет назад, сегодняшний художник сказать не может. Он не может выразить свое честное мнение и дать такой совет. И более того, проявить такую смелость не может не только художник, но и более того, никто другой не имеет такой смелости. Это является причиной того, что нравственность общества деградирует все больше и больше. Потому что нагота принимается за признак красоты, так что надо помнить, что признаком красоты не является нагота или то, что внешне кажется красивым. Более того, красота – это что-то другое. В этой связи Хазрат Обетованный Реформатор привел один диалог между двумя сподвижниками Хазрата Обетованного Мессии мир ему, рассказав об этом следующими словами.
70 बरस पहले एक मुसव्वर का या 80 बरस पहले जो मुसव्वर का हक का इजहार था, आज का मुसव्वर भी शायद अपने अंदाज में अपने इस इजहार का इजहार न कर सके, ईमानदाराना राय और मशवरा न दे, और ना कि मुसव्वर को Еще при жизни Хазрата Обетованного Мессии мир ему начался спор между Хазратом первым халифом Обетованного Мессии и покойным Молви Абдуль-Карим Сахибом. Хазрат первый халиф сказал: «Узнать красоту непросто. Взор каждого человека не может правильно оценить красоту. Только врач может определить, кто является красивым и кто некрасивым». Но Молви Абдуль-Карим Сахиб сказал: когда это уже очевидно, то каждый взор может увидеть красоту. Тогда как у Хазрата первого халифа было такое мнение, что, несомненно, каждый взор может узнать красоту, но в этом здании возможно много ошибок, и только врач может понять, кто на самом деле является красивым и кто только выглядит красивым. В ходе этого разговора Хазрат первый халиф спросил у Молви Сахиба: по вашему мнению, есть ли здесь какой-нибудь красивый мужчина? И Молви Сахиб назвал имя одного молодого человека, который случайно пришел туда, где они вели эту дискуссию. Он сказал: по-моему, этот человек является красивым. Хазрат первый халиф сказал: на ваш взгляд, он является красивым, но на самом деле в его костях есть дефект. Хазур поясняет: он сказал это, посмотрев на его лицо. А затем этого молодого человека попросили подойти ближе. И Хазрат первый халиф сказал ему: подними свою рубаху. Когда он поднял ее, для них открылся весь неприятный вид его кривых костей. Увидев это, даже Молви Сахиб начал говорить: «Ля хауля ва ля куатта илля билля», нет силы и мощи ни у кого, кроме Аллаха. И сказал: я не знал, что в его сложении есть такой дефект. Я посчитал его красивым, только увидев его красивое лицо. Это означает, что иногда то, что внешне кажется красивым, внутри некрасиво. И для того, чтобы скрыть некоторые наши недостатки, Всевышний Аллах приказал нам одевать одежды, чтобы в нас сохранилась какая-то часть красоты, тогда как человек сам отдаляется от этой красоты. Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал об одном человеке, который имел свое мнение относительно сухура, времени окончания предрассветного приема пищи во время поста в месяц Рамазан. И удивительной является история о том, как Всевышний Аллах наставил его. Хазрат Обетованный Реформатор рассказывает: в нашей общине был один человек, которого называли философ, и который уже умер. Да простит Всевышний Аллах его грехи. Он всегда находил повод для шутки, и некоторые из этих шуток были очень хорошие. Его называли философом потому, что он всегда извлекал из всего что-то ценное. Однажды, когда речь шла о посте, он начал говорить, что знатоки фикха и муллы зря говорят, что если человек поел пищу чуть позже времени окончания сухура, то его пост не будет принят. Они напрасно говорят это. Если человек, который употребил пищу на 5 минут позже после окончания времени сухура, и после этого голодает 12 часов, то в этом нет ничего страшного. Тогда как муллы сразу принимают фетвы, что пост такого человека оказался напрасным. Короче говоря, он очень много спорил об этом, а утром он, будучи очень взволнованным, пришел к первому халифу Обетованного Мессии, и это было еще при жизни Хазрата Обетованного Мессии мир ему. В это время первый халиф вел уроки по Корану и хадисам,
поэтому многие люди посещали их. И как только он, философ, пришел, он сразу сказал: «Сегодня ночью мне было вынесено очень сильное порицание». Хазрат, первый халиф, спросил: «Что случилось?» Он сказал: «Вчера ночью я спорил о том, что муллы напрасно говорят, что если человек поел через 5 минут после окончания времени сухура, то его пост не бывает принят. В то время как я говорил, что если человек, который употребил пищу на 5 минут позже после окончания времени сухура, после этого голодает 12 часов, то в этом нет ничего страшного». После этого спора я уснул и увидел во сне, что я вбил в землю 2 колышка и стал натягивать вокруг них нити. Вначале я обвязал нить вокруг одного колышка и хотел привязать ее к другому колышку, но на расстоянии, равном длине 2 пальцев от него, нить закончилась. Я много раз пытался ее растянуть, чтобы привязать ее ко второму колышку, но это было безуспешно. Я подумал, что теперь вся моя нить окажется на земле и испортится, и стал кричать: «Идите ко мне на помощь! Из-за нехватки нити инструкция окажется бесполезной». И когда я кричал это, я проснулся. А когда я проснулся, Всевышний Аллах дал мне понять, что если из-за нехватки нити длиной в 2 пальца вся моя конструкция окажется бесполезной, то может ли будет полноценным пост из-за нехватки 5 минут? В природе человека есть такое, что он не может жить один. Он всегда связывает себя с кем-то. Об этом Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, в одном месте рассказывает следующим образом. Хазрат Обетованный Мессия мир ему говорил, что на одном собрании зашла речь о том, попробовал ли кто-нибудь пшеничные лепешки. Хазрат Обетованный Реформатор поясняет: в то время люди ели лепешки из проса и ржи. И если становилось известно, что у кого-то есть пшеница, то сикхи отнимали ее у них. Все люди сказали: мы никогда не пробовали пшеничных лепешек, и только один человек сказал: лепешки из пшеницы очень вкусные. Люди спросили у него: а ты сам пробовал лепешки из пшеницы? Он сказал: нет, но я видел человека, который ел их, испытывая от этого наслаждение. Из этого я понял, что пшеничные лепешки очень вкусные. Затем Хазрат Обетованный Реформатор говорит: у некоторых людей бывает особый интерес к употреблению хорошей пищи. Например, некоторые люди очень любят куриное мясо. Чодри Зафарулла Хан Сахиб является моим другом с детства. Он очень любил куриные окорочка. Хазрату Обетованному Мессии мир ему тоже очень нравилась эта часть курицы. Затем Хазрат Обетованный Реформатор, назвав имя одного своего покойного друга, который говорил: если кто-то всю свою жизнь имеет возможность употреблять в пищу куриные окорочка, то что ему еще нужно? Сказал: как бы то ни было, лично мне не нравится эта часть курицы. И он сам говорил, что причиной этого была его зубная боль. Как бы то ни было, некоторые вещи бывают очень любимы некоторыми людьми, и если эти вещи бывают им доступны, то они считают себя счастливыми людьми. Хотя эти вещи бывают простыми, и в них нет ничего необычного. И затем, после обретения этих вещей, человек начинает нуждаться в тысячах других вещей. Но нет никакого сомнения в том, что если мы твердо верим во Всевышнего Бога и убеждены в том, что мы можем встретиться со Всевышним Богом, тогда с полной убежденностью человек может сказать: «Я не нуждаюсь ни в чем другом». Хазрат Обетованный Реформатор рассказал: Хазрат Обетованный Мессия мир ему часто приводил слова одного суфия из Пенджаба, которые в переводе звучат следующим образом: «Либо ты возьми кого-то за подол рубахи, либо кто-то пусть возьмется за твой подол». Хазрат Обетованный Мессия мир ему приводил эту притчу в качестве примера того, как можно достичь Всевышнего Бога. И все это означает, что жизнь в этом мире сложилась таким образом, что либо ты станешь принадлежать кому-то, либо кто-то станет принадлежать тебе. Хазрат Обетованный Реформатор говорит: это и есть смысл создания человека из глины. Человек создан из глины, то есть в человеческой природе заложено то, что он хочет, чтобы он принадлежал кому-то, либо кто-то принадлежал ему. Посмотрите,
Когда ребенок маленький и не обладает пониманием многих вещей, в его сердце появляется сильное желание принадлежать кому-то. Зрелости он достигает через много лет, но еще в маленьком возрасте девочки, играя в куклы, говорят: «Это моя кукла девочка, а это моя кукла мальчик». И затем они устраивают их свадьбу. Затем вы видите, как девочки, подражая своим матерям, берут куклы в свои объятия и целуют их. И затем, так же, как это делают матери, кормящие молоком своих детей, они прикладывают куклы к своей груди, потому что их сердце желает, чтобы они принадлежали кому-то или кто-то принадлежал им. И посмотрите также на юношей, пока они не женаты, они все время связаны со своими матерями, а после свадьбы со своей женой. И указывая на эту тему, Всевышний Аллах изрекает: «Сотворил человека из сгустка прилипшего», что означает, что в природе человека заложено то, что он хочет принадлежать кому-нибудь, и без этого ему нет покоя. И самой лучшей принадлежностью человека кому-то, из-за которой он обретает духовное и мирское, является принадлежность человека Всевышнему Аллаху. И ради этого человек должен прилагать постоянные усилия. А затем Хазрат Абидаван Реформатор, рассказывая об уровне сильной любви и связи со Всевышним Аллахом, приводит один пример. Хотя этот пример одного безумного, и он уже умер. Он рассказал: «И хотя он был безумным, он был моим учителем». Из этого примера становится ясно, что такое сильная любовь. У меня был один учитель, который преподавал в школе. И позже он претендовал на пророчество, и его имя Молви Яр Мухаммад Сахиб. Он обладал настолько сильной любовью к Хазрату Обетованному Мессии, мир ему, что в результате этого обезумел. Возможно, в нем до этого уже был какой-то изъян в его разуме, но мы ничего не заметили и видели только, что в процессе все большего и большего увеличения в нем любви к Хазрату Обетованному Мессии, мир ему, он обезумел и начал связывать каждое предсказание Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, с собой. Затем его безумие увеличилось до такой степени, что иногда для того, чтобы подойти ближе к Хазрату Обетованному Мессии, мир ему, он совершал такие действия, которые являются недозволенными и неправильными. Например, во время совершения коллективной молитвы он хотел дотронуться до Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, увидев это его состояние, сказал нескольким людям, чтобы они заботились о нем, особенно в те дни, когда у него было обострение, чтобы он не подходил к нему во время молитвы и не садился рядом с ним. У Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, была привычка, когда он беседовал с людьми или читал лекцию, он сидел и вытягивал руку на уровне колена и затем медленно обхватывал ею колено. Когда Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, протягивал руку к своему колену, то Молви Яр Мухаммад Сахиб из-за сильной любви к Обетованному Мессии, мир ему, мгновенно вскакивал и подбегал к нему. И когда у него спрашивали: «Что это вы сделали?», он отвечал: «Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, позвал меня к себе». Хазрат Обетованный Реформатор, приведя этот пример, изрекает: это является примером состояния безумия сильной любви. Когда возлюбленный не обращает внимания на любящего его, то он принимает неосознанные движения руки возлюбленного как намек на то, что он призывает его к себе. И это бывает тогда, когда человек становится безумным. Но мы, претендуя на любовь ко Всевышнему Богу, несмотря на его призыв, спешите к молитве, спешите к успеху, не устремляемся на пятничную молитву и не совершаем ее регулярно. Так что каждый мусульманин Ахмади должен уделять этому особое внимание, и он должен, отвечая на очевидный призыв Всевышнего Аллаха «Лаббейк», «слушаю и повинуюсь», подобно этому безумному и страстно любящему человеку, устремиться к нему. И мы должны стараться оживлять мечети, поскольку в эти дни продолжаются каникулы, то родители берут с собой на молитву детей, но после каникул постепенно количество людей, приходящих в мечеть, уменьшается. Поэтому я, напоминаю вам об этом, пусть Всевышний Аллах дарует нам силы оберегать свои молитвы и выполнять свои обязанности в отношении поклонения Всевышнему Аллаху. الحمد لله نحمده ونستعينه
ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله